Кожна родина має свою сімейну реліквію. Це сімейний фото. Кожна світлина нагадує про хвилини щастя, про хвилини радості. Сьогодні ми пропонуємо вам разом з нами переглянути фотоальбом родини Овчаренко. Ви знаєте, це дуже добра родина. Вона багатодітна, а батько сім'ї священник протоюрей Олександр Овчаренко. Сьогодні ми з вами. в гостях у семьи священника. Доброго дня! Доброго дня! <реш> зустрічайте! <реш> так, так, <реш> Ах, чего только не было с нами! Первый шаг, первый класс, первый вальс. Все, чего не расскажешь словами. Фотографии скажут про нас, Столько всякого мы позабыли, столько снова забудем потом. вже починати щось робити, бо так гадаю, що батько вже хоче їсти. Що ми будемо робити, яку страву сьогодні, Олена? Наше сімейне, улюблене блюдо, яке ми любимо готувати всією своєю сім'єю, піца. Настояща італійська піца, яка з настоящого тіста, без всякого майонезу. Тобто вона настільки корисна, смачна ну, і швидка. Що любить священник? Олександр Овчаренко. У нас просто семья, которая придерживается устава и э, церковные посты. И поэтому э, в каждый период свои, свои блюда. Есть любимые блюда, есть сезонные блюда. Пока батько не чуя, скажите пожалуйста, будь ласка, мои шановные красуни, какие ну, батько? Ну, вообще он как бы так всегда поможет в любой ситуации, вот, внимательный. Он все время нас выслушает, потом Пороже, подскажет, да. Як ви проводите свій вільний час, коли а, батько вільний, мама вільна? І що разом, і що і... Робити? Катаємося на роликах. І батько теж з мамою. Ну захвадій какую-то їду, а потом накроють нам. Угу. Іноді на пікніки виїжджаємо. На выходных так вместе сі сім'ї виходить. Кінотеатры разные там. Смотрим, фильмы. Когда Олександр стал священником, ваше отношение к нему изменилось или нет? Уважение больше. Ну, вы в час находитесь с детьми, а не хотелось заняться своим бизнесом? Ну, так как Господь мне дал деток, и поэтому это дело моей, всей моей жизни. Это моя есть и работа, и отдых, и утешение, потому что э, шесть детей Ига. может показаться в шесть раз тяжелее, Ига. Ига. но в шесть раз и радостнее, и веселее. Так, ну что, будем выгодить уже да? Давайте. Конечно. Папа! Папа! О, нарешті хазяїн до нас прийшов. У нас є для вас робота, до речі, сир. Ви знаєте, давайте, хорошо. Якщо вже вся сім'я, то тоді вся сім'я дозволить. Ну, нічого не бачила, щоб священник зготував. Ось тут солідка. Чи зараз ми будемо допомагати? Так. О, О так. Давайте. Ой, ви ну, знаєте, от коли почали будувати цей будинок? Вже скільки часу? Будуєте його? Ми, коли з матушкою жили э, в квартирі, у нас Была только Елизавета, а Варвару мы только ждали. И мы жили в одной комнатной квартире. Вот. И мы поняли, что нужно что-то решать. Мы решили продать нашу квартиру. Купить этот дом. Дом этот был старенький. А тут был уже будинок? Тут уже был, да. Это дом очень старый. Но ну, вот эта вся квартира у нас пошла на покупку дома. Родители помогли. Mm -hmm. И мы начали его ремонтировать. Но ну, ремонтируем уже десятый й год. 11 или Одиннадцатый уже год, вот, да. И вот здесь уже все остальные дети у нас... Нет, открылись. мы отремонтировали его сразу и заехали. И мы думали, что у нас больше так, пополнения не после, будет. После однокомнатной квартиры нам, мы думали, что шесть комнат, шесть комнат это, комнат это достаточно. достаточно. Но 6 комнат это звучит очень много, но на самом деле они очень маленькие, эти комнаты. Вот. И пока мы жили вот четвером, уже Варвара родилась. Вот. А потом пошла у нас Прасковья. А вот на лугу я уже задумался. Я понял, что мы по первому этажу не помещаемся. И мы решили делать такой мансардный этаж со спальнями. И вот мы это уже делаем, делаем, делаем. Дом наш строят нам наши дети. Я объясню, почему это именно так. Вот когда у нас лиза родилась, мы получили пособие. Сколько матушка, мы пособие получили пособие? 111 гривен 80 копеек. Варвару, помнишь, сколько получили? По-моему, уже 750. уже 750 гривен получили. Но сейчас, слава богу, вот, действительно помощь от государства большая. И мы, вот эти деньги, которые нам дает государство, вот там сколько, 80 тысяч на рождение или 70 тысяч на 100 тысяч, я не знаю, не помню как-то. Но они даются частями в, в течение там трех лет. Но именно на эти деньги, именно на эти деньги у нас мы пристроим наш дом. То есть мы получаем, берем какие-то кредиты, там, там гипсокартон, допустим, купить или какие-то там материалы, какие-то. Мы выплачиваем деньги, получаем, мы получаем, расплачиваемся. дети. Дети детей. Детей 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 нам строят дом. Точно знаем, что Бог дает детей, Бог дает и на детей. Так, так он, так, так он. Мы, я вот его заметил, что у нас наше как бы благосостояние увеличилось, лучше стало, тогда, когда стало больше детей. Я действительно вот это могу это сказать. А у нас, например, Елизавета, нам уже старше, даже зарабатывает деньги. А яким чином? А она, например, в школе, в лицее учится, а там платное образование. Но отличники не платят деньги. А она у нас отличница, и поэтому мы уже в месяц 350 гривен мы уже не платим. Могут дать. Так, молодец. Но скажите, будь ласка, как вы выховываете детей? Так, как вы выховывали вас батьки, или Что у вас сказать. своя методика? Да, наверное, своя. Потому что я могу так сказать, что я взял все то, что хорошее было в моей семье, взял то, что было хорошее в матушкиной семье, угу все это соединили мы, по пути мы еще нашли еще что-то свое личное, свои какие-то наработки, свои какие-то наблюдения, потому что и матушка тоже не с многодетной семьей, и я. И вот наш быт, молитва, какая-то вот благодать, которая в церковной жизни, она это существует по-настоящему, а не просто какими-то словами. Ну и я могу сказать, что у вот нас свое выработалось действительно. У нас, конечно, строгость в нашей семье есть. У нас есть взаимовыручка. Можно сказать, что у нас очень строго выполняются такие вещи, например, как докладчику первый кнут. То есть, если кто-то приходит что-то на кого-то жаловаться, он первый получает. Поэтому у нас жалоб у нас вообще нет никаких. Это так или нет, девчонка? Да. Так? так? Да. Ну, мне кажется, что вы любите так один одного очень сильно. Очень. Да? Да. Они защищають, якщо вот, я кого-то наказую, якщо когось ну, вот, виходить такое положення, що хтось не доработав щось, або щось немножко оліниться. О, я вже дуже хочу, щоб з'явилася вже така готова піца. Працюйте швиденько. У мене є лише одне питання. У вас от мені здається, що тут ви дуже часто збираєтесь на цій кухні, дуже багато тут речей, дуже а, багато світлин. У нас, світлин. Це у нас у даже це не кухня називається. Як у нас на це називається? Трапезный. А, так. Его... И вы знаете, мне очень подобается ваша такая газета яскрава, где ваши святыни, кто ее делал? Ну, она уже несколько лет у нас висит, и, честно говоря, ее делали еще во втором классе, когда Елизавета училась, да, Лиза? пять лет назад. Ну, а так а так обновить ее никак не можем, ее просто потому что все добавляется, добавляется на члены семьи. И, вот, и надо тут каждый год это делать плакат по-новому. Но ну, а мы так решили, потому что она очень хорошая, добрая, веселая, такая радостная получилась. А я бы сказала, что, знаете, так стежины доли, родины Овчаренко. Ну, можно так сказать, да. Спасибо. Да. Годы с горки, и вернуть их наверх не дано. Как в поговорке было много мостов сожжено, все нам дорого, каждая мать, каждый миг воды. Будинок він новий. Знаю, що багато робили своїми руками. Угу. Що в будинку може зробити свіщенник? Ну, Времени у священника дуже мало. Ну, Приходять з таким, звісно, більше. просить и нанимать людей, чтобы они делали. И в то я считаю, что каждый должен заниматься своим делом. Mm -hmm. То есть, если ты умеешь красить хорошо, ты должен красить. А если ты хорошо снимаешь, э -э фотографируешь, значит, ты должен фотографировать. Если я священник, то я должен наверное, заниматься священнослужением своим. Но бывает, мне хочется только что-то сделать, и одновременно экономия для бюджета. То есть, mm -hmm. я, например, многие вещи дома покрасил сам. И даже вот Ёль. двери, двери мебели, мебель мы сами некоторые вещи сами делаем. Но не она побачить это дерево. Да, дерево. Но ну, это, во-первых, оно просто нам Ну, дерево Симон. это большой символ, раз, такой многогранный символ. Но у нас еще есть идея в том, чтобы его украсить э, фотографиями наших детей, mm -hmm. нас самих, наших дедушек mm -hmm. и прадедушек. И это будет, ну, действительно, родовое. вот родовое дерево, вот фа -фа фотография. Mm -hmm. То есть наша история вот с матушкиной на стороны, с моей стороны, и это будет фотография. наших предков будет здесь. И она будет постоянно развиваться, свести. Угу. Вот так, вот, в родині дуже багато дітей, ми зараз чуємо, як вони бігають, да. так вони там кричать, співають. Ми сюди поки не пускаємо, поки лісниця не готова у нас, і тому опасно как бы, для, для дітей. Але Но... Для них это большая радость, когда мы сюда их разрешаем зайти, и они еще не нет, и они просто от площади, может, сказать, сходят с ума от такого количества. И они начинают просто веселиться, просто начинают вот так вот бегать по-детски. И надо сам заражаешься, думаешь, что бы я побегал бы и сам бы так бы с уже не можно. Да можно, скользко только, боишься уже упасть. Так, а питание такое, не возникает у вас бажання? Побути на самоті з матушкою так? відправитися е, у романтичну подорож, наприклад. Уже да. без дітей. Звісно, конечно, хочеться, потому что э... несколько раз планировали і відлажувалися. Что... Ну, может быть, на один день у нас получалось так, например, бабушка мы подавали внуков. Вот, И мы остались дома одни. И вот, э, сначала очень необычно, тишина. Просто буквально слышишь, как муха пролетает. Это просто необучательная <реку> какая-то состояние. А через несколько часов уже начинаешь просто скучать. Просто скучать не просто как за детьми, а как-то скучать о том, что где же никак, они, как они, они должны <реку> вот это. Ну, всегда хочется тоже смотришь, таки это. Мы так же, вы меня не Так? <реку> Сейчас, я же в гостях совершенно. Да, так, пожалуйста, я... пожалуйста. Хочу пиццу, хочу чай. <реку> Патушка, ну є питання, а як ви познайомилися з Олександром? Тоді він не був священником, знаю, що був бухгалтером. Да. Так. Був головним бухгалтером. Я прийшла на практику студентка. Угу. Так познайомились. Дуже понравился молодий чоловік, но вроде как женщине неприлично. Першу Первое, да, рассказывать о своих чувствах. Поэтому я не могу. В дальнейшем все открылось и было понятно, что у него тоже была симпатия ко мне. Я писал характеристику ей производственную. Вот, написал это? от сердца эту характеристику, когда эту характеристику прочитал руководитель Матушки, ну не Матушки, это да. И очень была удивлена, как ее ценят, как ее видят в ней перспективу. Матушка была благодарна. Елена тогда была благодарна в тот момент. Угу. А потом она э, что-то перепугалась, может быть, моего какого-то... Напора. Напора. Она даже сбежала от меня на море. Вот, когда мы познакомились, я первый это... И я очень скучал за эти два месяца за ней. Вот, и... Ну, а потом все пошло, все по-своему. Но она действительно... У меня был именно вперед, что она сбежала от меня. вашего життя после того, как вы приняли сами, изменился? Мы женились с матушкой и э, венчались уже людьми воцерковленными. То есть моя жизнь, она не изменилась. Если сравнивать себя там до вообще, когда я еще был когда главным бухгалтером, когда занимался бизнесом, тогда, конечно, это радикально поменялась жизнь. А если вот сказать до венчания и после венчания, нескольким э, лет, то это не изменилось может быть, сказать, э, только приобрело новое качество. Вот, потому что э, все-таки, знаете, есть такое хорошая ну, хорошее может, такое философское понимание, почему Бог есть Троица. Да? Не единица, не двоица, а именно Троица. Но если по философии, то единица это всегда, ну что, э, один. Да? Это э, то есть получается какой-то недостаток, да, одиночество, да, один, единица. Более того, мы знаем из откровения, что Бог есть любовь. А если э, существо любит самого себя, то это эгоизм. Значит, уже Бог не мог быть единицей. Взять двоица. Двоица всегда антагонизм, всегда противоположность. Справа, лево, вверх, не соперничество. То есть двойки тоже не могло бы быть, числа два. Папа и мама хотят кого? Третьих, да, ребенка, троицы, да? И вот это вот взаимная такая как бы любовь, и вот... Вы знаете, действительно, семья, может сказать, тоже создана по образу по подобию. И вот я... Ну у нас не было, с матушкой достаточно долго детей, мы хотели, но у нас не было детей. Мы просто валились вымаливали, просили. Я действительно вижу в каждом ребенке это дар Божий и э, промысл Божий. Но я и вижу, знаете, все-таки вот любовь с каждым годом, она приобрела какое-то новое качество. И, и, была сначала влюбленность, уважение, были какие-то моменты охлаждения, если по честному да, если, были какие-то моменты, когда думал, думали, может совершить ошибку. Угу. Конечно, как бы без этого всегда это, бывают такие периоды. Но с переходом вот этих сложных процессов, когда вот чувство долгое, когда чувство э, верности, ты его держишь его бережешь его и тогда оно дает тебе потом вот этой любви потом еще больше раскрыться в другом качестве и вообще в другом ну ты его даже никуда либо не делался она просто вот дала возможность человеку проявить какие-то еще другие стороны и я думаю сейчас мы с матушкой мне кажется больше любим чем тогда До улыбку дарила мигом, чтобы жизнь повторилась сначала. Загляните в семейный альбом, чтобы жизнь повторилась сначала. Загляните в семейный альбом. Вы дуже часто проводите такой обряд. Святий бряд, як вівчання. Так, красиве. Об'єднуйте людей, з'єднуйте людей. Чи можна на вінчанні вже сказати, що ці люди, ці молодята, вони будуть жити довгий час у любові, у коханні, у розумінні. А ось ці ні. Вони дуже швидко будуть розлучатися. Для мене це, чесно говоря, наступний вопрос. Для мене, чесно говоря. Мамагел! Давай ты до домой не ну, будешь? Нет. Не Для меня, честно говоря, то, что сейчас многие разводятся, предают друг друга, это какой-то бич сегодняшний просто. И я, когда венчаю молодых, я молюсь, и надеюсь, что у них будет все хорошо. Всегда есть надежда, то, что эти люди будут любить, что они их корабль семейный не повредится от каких-то ветров, бурь житейских и что их корабль достигнет гавани, которая тихо и спокойная. И мне кажется, сейчас действительно задача людей действительно эту любовь сохранять. Сохранять, сохранять, сохранять. Имейте прозрение благое, непринужденное и твердую мысль. обещались другого Не обещалась. Вы, Елена, имеете прозрение благое, непринужденную и твердую мысль себе взять всего мужа Романа, который перед собой видите. Mm -hmm. Не обещали ли другому ну, Боже святый, не спасли руку твою от цвета, жилище твоего и сочетай. Раба твоего сего Романа и работаю всю Елену. За ней тебе сочетается муж и жена, сопрязи их единомудрий, венчай их в плоть едину, даруй им плод чрева и благочадие восприятия. Венчай Роман, Божий Евгений, имеем Отца и Сына и Суда. Вашу думку, секреты счастливого семейного життя? Ценить, любить, терпеть. Наверное, нет такой формулы любви. Мне кажется, нет формулы счастья. Так, чтобы вот взять и сказать вот так-то, и так-то, и так-то. Наверное, у каждой семьи есть свой какой-то, сугубый свой секрет, и сугубая какая-то своя формула, mm -hmm. потому что мы все разные. Единственное, наверное, у ну, меня, думаю, без Бога этого невозможно. Потому что Бог – источник любви. Он – источник любви. И без Него этого невозможно просто ну, а так действительно. Если любимым делать то, что ты считаешь, будет приятно ему каждый раз взвешивать и подходить с размышлением, то намного меньше. Надо искать всегда общего. Не моего или твоего, а надо сказать общего. То есть вот нету вот это мое, а это твое. Есть наше. Угу. Вот всегда это нужно. Обязательно должен быть отпуск вместе. Мне кажется, расходы должны быть общие, доходы должны быть, то есть общие, покупки, и, и, покупки должны, должны советоваться друг другом. Вот мне кажется, наверное, я все-таки в покупкайство формулировать в ну, простой фразе, что должно быть все общее. И должно быть общий совет, советоваться всегда с женой нужно мужу обязательно, жена должна советоваться обязательно. Какой бы они работы и пост не занимали, может быть жена оказаться выше своего мужа, может быть муж окажется выше своей жены в каких-то материальных или положениях, но они должны забывать. Вот в доме они должны забывать о всех своих положениях, о своих всех своих каких-то достижениях, они должны быть только муж и жена. Вот они всегда должны советоваться. Вот это тогда будет счастье. Вот я тоже хочу, чтобы до ваших порад дослушались сегодня наши глядачи, ну, чтобы У будинках теж було кохання, була любов, було порозуміння. Ну і давайте нарешті запрошувати вже до столу дітей. Навірно, запах піци їх вже просто їх уже. Просто, їх вивил, да. Дітки, дітки. Давайте заходьте до нас. Піцу кушать. Ну, так, да. давайте, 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 давайте давайте все розпитайте. Тарілочки розставляйте. Давайте, тарілочки, у нас ще фрося є. Ну, фрося зараз спит. И пиццу на все равно не ест. Там, де любов, сім'я там, де кохання, сім'я там, де порозуміння. В родині Овчаренко вистачає любові для всіх дітей. А нам хочеться побажати, щоб у вашому сімейному альбомі були світлини лише щасливого життя. До зустрічі!